si vous êtes dans jeunesse, c'est parce que vous avez envie d'avoir un outil, une profession, une compagnie qui vous permet d'exploiter, de développer plutôt, pardon, développer votre potentiel. Друзья мои, если вы в Жонес, это означает, что вы хотите иметь такой инструмент, такое средство, такую компанию в своих руках, которая помогла бы вам раскрыть, развить и раскрыть до конца свой потенциал. Et pour être plus concret avec ça, И чтобы быть более конкретным в этом, c'est-à-dire d'avoir un véhicule qui vous permet d'avoir des perspectives financières différentes, plus grandes, meilleures, pour pouvoir vous créer pour vous et votre famille de la prospérité. точнее говоря, иметь такое средство, движущее средство, которое позволяет вам иметь другие финансовые перспективы, предусматривать для себя, планировать для себя другое финансовое будущее, которое подразумевает благосостояние и изобилие для вас и для вашей семьи. Gagner plus d'argent, pouvoir multiplier ses revenus, pouvoir à un moment donné atteindre la liberté financière, parce que ça conditionne le style de vie, la qualité de vie de notre famille. Зарабатывать больше денег, иметь больше финансовые возможности, иметь финансовую независимость, потому что именно это и определяет образ жизни нас и образ жизни нашей семьи. Et il faut comprendre que si on veut gagner plus d'argent, multiplier ses revenus, pouvoir faire ça, Надо понимать, что если мы хотим заработать больше денег, приумножить свои доходы, сделать это, il faut le faire là où il y a l'argent, là où il y a le gros argent. Il faut se rapprocher de là où est l'argent, les amis, dans le monde. надо делать это там, где есть деньги. Надо быть как можно ближе к тому месту в этом мире, в котором сконцентрированы деньги. D'accord? Et on sait qu'il y a des statistiques qui disent que 80% des personnes les plus riches du monde sont des entrepreneurs. И известна нам статистика, что 80% людей, самых богатых в этом мире, являются предпринимателями. D'accord? Je ne vais pas donner toutes les statistiques parce que ça prendrait trop de temps, mais employés 0%. Я не буду сейчас перечислять вам все статистические данные, потому что это заняло бы слишком много времени. Но следует сказать, что наемные работники от этих всех людей составляют 0%. Ça, c'est rien contre ceux qui sont employés, mais c'est pour comprendre. Si tu veux gagner beaucoup d'argent, mais que tu le cherches là où il n'y est pas, tu ne vas pas le trouver. Il faut te positionner là où est l'argent. И я ничего не имею против, но надо просто знать, да, что если ты хочешь зарабатывать много денег, и ты ищешь эти деньги там, где их нет, ты никогда этого не найдешь, ты никогда этого не сделаешь. Надо быть там, где есть деньги. Où est l'argent? Где деньги? Ben déjà, on a compris que 80% des gens les plus riches sont entrepreneurs. Déjà, il faut trouver le moyen de devenir entrepreneur, mais entrepreneur dans une voie qui a des perspectives, parce qu'il y a beaucoup d'entrepreneurs qui ne gagnent pas plus qu'un employé. Во-первых, мы уже поняли, да, что 80% всех высокозарабатывающих людей являются предпринимателями, да, но надо, значит, становиться предпринимателем. Но надо еще знать, где становиться предпринимателем. То есть становиться в такой сфере, где действительно возможны высокие заработки, где есть деньги. Le bouche à oreille Из уст в уста dans le monde в мире représente 6 trillions de dollars de chiffre d'affaires annuel. представляет из себя 6 триллионов долларов товарооборота в год. 1 trillion, c'est 1000 milliards. 1 триллион – это 1000 миллиардов. Donc, c'est 6 000 milliards par an qui sont faits dans le monde, d'accord, de chiffre d'affaires grâce au bouche à oreille que tout le monde fait, que nous faisons tous. Значит, 6000 миллиардов долларов годового товарооборота делается по всему миру именно за счет системы из уст в уста, то есть рекомендаций, которые все мы даем друг другу. Anti-aging et wellness. Область антивозрастной продукции и wellness, оздоровления. C'est 3 à 4 trillions de dollars par an. Это от 3 до 4 триллионов долларов оборота в год. Online business. Бизнес онлайн, электронная коммерция. 2 à 3 trillions de dollars de chiffre d'affaires annuel. От 2 до 3 триллионов долларов товарооборота в год. D'accord? La vente directe et le network marketing. Прямые продажи и сетевой маркетинг. Là, c'est plus en trillions, c'est en milliards. Тут уже не триллионы, это миллиарды. C'est moins.
меньше. Mais c'est énorme, c'est 200 milliards de dollars par an dans le monde, vous le savez. Но это все равно огромные цифры. 200 миллиардов долларов товарооборота в год по всему миру, да, вы знаете эти цифры. Et jeunesse. И jeunesse. Et jeunesse qui nous connecte à tous les marchés que je viens de vous citer. И jeunesse, которая подключает нас ко всем этим рынкам, которые я сейчас вам называл. Ok, un instant, j'ai fait quelque chose avec. Voilà. Секундочку. Je ne me vois plus. Donc, jeunesse nous connecte à. Ah, voilà, c'est bon. Jeunesse nous connecte à tous ces marchés-là où il y a l'argent, mes amis. Jeunesse подключает нас ко всем этим рынкам, на которых есть деньги, друзья мои. Et Jeunesse, dans le network, vous savez que c'est la compagnie à la croissance la plus rapide qui a changé la donne, comme Apple dans son domaine. Jeunesse a changé la donne dans le network marketing. Et va И вы знаете, à что dominer. Jeunesse, вы знаете, что Jeunesse в своей области является именно той компанией, у которой самый быстрый, стремительный рост. Это та компания, которая перевернула, совершила настоящую революцию, переворот в своей индустрии, точно так же, как Apple когда-то пришли и в своей индустрии совершили переворот. Et à vous et moi, Jeunesse nous donne accès à tous les marchés que je viens de partager avec vous, là où est l'argent. Donc, voilà où ça vaut le coup de mettre son cerveau et son temps. И нам, и вам Jeunesse дает выход на все эти рынки, которые я сейчас вам перечислял. Так вот, куда стоит вкладывать свои силы и свой мозг. D'accord? Donc, un jour, le network marketing fera aussi 1 ou plusieurs trillions de dollars par an. В один прекрасный день сетевой маркетинг тоже будет делать 1 триллион или несколько триллионов долларов годового оборота в год. Ça montre les perspectives de cette industrie quand on entend tous les marchés que je vous ai donnés qui sont en trillions de dollars. Это показывает нам перспективы этой индустрии, когда мы видим, что происходит на всех тех рынках, которые я вам показывал, где делаются триллионы. Et Jeunesse a aujourd'hui l'objectif de monter à 10 milliards par an. Mais quand vous comprenez ces perspectives que je viens de partager avec vous, Jeunesse, c'est une compagnie qui un jour pourra faire 20, 30, 50, 100 milliards par an. И на сегодняшний день цель Jeunesse – это достичь уровня 10 миллиардов долларов годового товарооборота. Но когда мы видим общую картину, все эти рынки, все эти цифры, которые сейчас вам называл, мы прекрасно понимаем, что такая компания, как Jeunesse, однажды она сможет подниматься для уровня 20 миллиардов, 30 миллиардов, 100 миллиардов. Quel est le rapport avec les séminaires et les événements? Какая связь между этими семинарами и событиями? C'est que quand tu es dans les séminaires comme le séminaire Elite Club qu'il y a eu à Moscou, te retrouves au milieu de l'élite de ta compagnie, de ton marché. Просто когда ты находишься на таких собраниях, как собрание элитного клуба, которое проходило в Москве, ты осознаешь, что в тот момент ты находишься среди элиты своего рынка. L'élite de ta compagnie dans ton marché. Элита твоей компании на твоем рынке. Quand tu es dans des grands événements comme l'Expo de Rome, qui est l'événement le plus important de l'année dans la compagnie, tu te retrouves au milieu de l'élite mondiale de ta compagnie et du network marketing. Когда ты едешь на такие большие события компании, как Экспо в Риме, к примеру, который состоится очень скоро в октябре, ты понимаешь, что ты попадаешь в элиту своей компании на всех рынках мирового масштаба.